виде. Сегодня у нас нет пар. Я лежу, потому что у меня кашель сильный. Ночью еще я могу нормально спать. А вот с утра начинается то, что за ночь мокрота какая-то там или что-то скопилось. Это все утром выходит. Вот. Не знаю, что это. Где это подхватила, подцепила. Что? Вот. Я пришла помыться. Сегодня практически ничего не снимаю, потому что у меня очень сильный кашель, он еще сильнее стал. У меня все болит грудная клетка. Вот поэтому сегодня влог, наверное, совмещу за 2 дня, потому что, ну вот, не могу. Через не могу я не могу снимать. Всем привет. Думала, что я сегодня ничего снимать не буду, потому что я еле дышу, еле как... Ой, у меня незапланированная поездка домой наметилась завтра, потому что сегодня уже не успевала бы никуда уехать. Вот. А сейчас мне надо пойти снять деньги, чтобы в автобусе расплатиться. Я пока езжу автобусами, маршрутками. Вот такой у меня кашель. Это еще, знаете, такой, цветочки. Бывает и пожестче. Чем я лечусь? У меня есть таблетки амбробена. Таблетки. У меня есть сироп амбробена. И, ну, я хочу отхаркивающее, потому что когда ты тупо кашляешь, и у тебя, ну, позывы есть, а мокроты нет, я считаю, что смысл от этого гавканья. Вот, поэтому мне нужно что-то отхаркивающее. Вот Настя мне зашла, купила в аптеке амбробена. Вот там амброксол, действующее вещество, поэтому я хотела либо амброксол, но амбробена это то же самое, просто называется амбробена. Вот действующее вещество у них одно, видите, как я говорю и начинаю задыхаться. Я просто быстро обозначу, мне сейчас в планах сходить до банка, снять деньги на дорогу. Потом, нет, по пути я зайду на Озон. Вот так вот. Да. Потом я зайду, сначала зайду на Озон, потом зайду в Сбербанк, потому что по пути сначала Озон, потом Сбер. Вот. Да, не очень сейчас такая прям... Я не собираюсь никуда сегодня выходить, на самом деле, потому что я не планировала уезжать на эти выходные. У меня были другие планы абсолютно. Вот. И я оделась тепло, потому что у нас, во-первых, на улице не жарко. Вот. Во-вторых... Вот. Ну, я поснимаю, может быть, за 2 дня выложу влог. Если сегодня наснимается что-то, но я буду говорить по минимуму, потому что вот я начинаю говорить, начинается мне вот эта вот задыхалка. Поэтому я так, по минимуму что-то сегодня буду с вами разглагольствовать, хотя уже сижу 2 минуты болтаю. Вот. В общем, сейчас пойду, я хочу... Сейчас хочу пойти в... Я уже сказала, куда. Потом я хочу дойти до ленты. Там посмотреть. Вообще фикс прайс хотела. Там гирлянду для елки взять. Я не знаю, игрушки. Я пока что-то не знаю, буду ли я менять или не буду. Но гирлянду я хочу поменять по-любому. Вот, на другую. Поэтому фикс прайс. Но я не знаю, пойду ли я фикс прайс или нет. Я, в принципе, могу и дома в него сходить. Вот. Ну, так до ленты дойду. Вот, и все. Ну, подышу, ну, хотя сейчас мороз, не знаю, блин, стоит ли мне дышать холодным воздухом лишний раз. Но и дома тоже сидеть, как бы, все время тоже ничего хорошего. Вот. Надо все равно вентилировать легкие. Что мне такой кашель ужасный там. Я сегодня всю ночь практически не спала. Я приняла решение, думаю, все, ладно, я не буду пока снимать видео, пока мне не станет полегче. Но у меня заливают полы в эти выходные, поэтому мне пришлось быстренько организовать себе маршрутку на завтра, на 2 часа и уехать. Такие вот дела. Еле спала, потому что у меня еще здесь вот сверху
начинает чесаться прям вот, видимо, от того, что я покашляла, у меня начинает прям чешется, как будто бы там вот, знаете, как прыщик, когда созревает, чешется, вот то же самое чешется прям ужасно. Вот, поэтому сейчас планирую сходить вот, ну, в эти места, и все, больше никуда не пойду. Вещи собрала, вернусь домой уже. Не знаю, думаю, ногти сегодня сделать. Ну, потому что у меня температуры нет, у меня ничего такого нет. У меня вот, ну, вот вы видите вот эту фигню. У меня только кашель. Ну, в принципе, если я молчу и пью воду, то мне полегче. Если я начинаю много разговаривать, то мне становится вообще невыносимо. Поэтому я все уже на 4 минуты с вами поговорила. Сейчас буду собираться. Ну, что мне осталось, там куртку надеть и пойду. Пойду в магазин схожу. В общем, я пришла. Сейчас я вам буду показывать, что я купила. Мне нужно было, мы играем в тайного Санту. Мне попалась одна из моих одногруппниц. Скажу, что я взяла пакетик такой небольшой. И вот еще будет создать мой подарок. Это кружка такая. И конфетки. Я еще хочу туда доложить, ко всему прочему. Сейчас вытряхну. Хочу туда еще доложить какой-нибудь кремушек для рук. Вот так вот. Так вот. Сюда вот конфетки положится. Вот. Это отдельно шоколадку уже. Там больше ничего не брала из конфет, потому что, гляньте, что-то я... Ну, типа, у нее предпочтение. А, еще взяла такие шарики. Елки быть в мертвом свете. Вот. 2 упаковки, потому что я хотела взять одни такие, другие такие, но в итоге взяла 2 одинаковые. Почему? Потому что там ту, которую я хотела еще взять, она была она была, что-то какие-то были не побитые, а потертые, то есть блески стерлись. Вот. Сейчас пакетик. Вот. Такой милый пакетик. Что-то там отсвечивает. Вот так покажу. Так, сейчас куда-нибудь его поставлю, чтобы он мне не мешался. Сейчас разденусь. И все. Взяла еще себе чай со вкусом глинтвейна. Прям что-то захотелось. Я не знаю, может, я даже сейчас себе в термокружке заварю. Я сейчас поесть хочу первым делом. Я хочу поесть. Поэтому пойду поем. Сделаю ногти. Такие вот. В общем, я лежу. Сейчас поставлю будильник завтра. Надо хотя бы в 12 встать или, я не знаю, в 11. Вот. И поеду домой. Кашель есть. Может быть, не так сильно уже накрывает, но все равно вот эти вот перехваты есть. Они у меня почему-то на ночь поднимается прям такой кашель. И с утра. Днем еще где-то вот плюс-минус, а вот хоть ногти сделала, блин. Такие вот у меня дела. Больше не могу с вами разговаривать. Сейчас смонтирую и выложу. Всем спокойной ночи. До новых видео.
Пока-пока.